Всем привет! Сегодняшний обзор будет посвящен механической клавиатуре от компании MyBandBand. Покупалась она на AliExpress. На тот момент цена составляла $39. Нынешнюю цену можете посмотреть по ссылке в описании. О характеристиках расскажу чуть позднее, пока можете оценить коробку. И некоторые данные, написанные с задней части. Комплект поставки следующий. Проволочный пуллер для снятия кейкапов. 14 дополнительных разноцветных PBT кейкапов, это не даблшоты. Инструкцию по эксплуатации, она только на китайском языке, так что для большинства людей будет абсолютно бесполезна. Ну и собственно сама клавиатура. Стоковые кейкапы тоже из PBT пластика, это уже даблшоты, то есть символы здесь подсвечиваются, сама подсветка здесь одного цвета, белого. Шрифт, как вы можете видеть, не совсем стандартный. Но лично я к нему быстро привык, никаких претензий у меня к нему в принципе нет. Кроме того, что в темноте, если у вас выключена подсветка, то его будет совсем плохо видно. И для кого-то это будет, возможно, минусом. По крайней мере, если вы не любите пользоваться клавиатурой с включенной подсветкой. Есть стандартная индикация синим цветом, numlock, caps lock, scroll lock. Последний индикатор отвечает за блокировку кнопки Windows, но так как он выполнен в виде батареи, возможно, на Android или iOS он выполняет какую-то другую функцию. Самое неожиданное в этой клавиатуре за ее цену это переключатели. Здесь установлены красные линейные черри, то есть нет никакой тактильности, никакого клика. Сила нажатия 45 грамм. Ход до срабатывания 2 мм, ход до упора 4 мм. Стабилизаторы черри подобные, они смазаны с завода. И также вы можете видеть, как здесь расположен светодиод. На дне клавиатуры видим следующую картину. Есть одноэтажные ножки, они прорезинены. 6 резинок, 2 из которых сделаны как раз таки для варианта с выдвинутыми ножками. Со своей задачей они справляются отлично. Клавиатура монолитно стоит на столе. Претензий к этому части у меня никаких нет. Вот такие выступы посередине клавиатуры, для того, чтобы она не продавливалась. Если бы здесь были резинки, то это, конечно, было бы более правильным решением. Но и так, в принципе, проблем никаких с этим нет. Так что все нормально. Также есть вот такие отверстия. Как я понимаю, сделаны они для того, чтобы отводить воду или какую-либо другую жидкость, если вдруг она попала внутрь клавиатуры. Если это не так, то напишите в комментариях. Также здесь есть наличие кабель менеджмента, который сделан по-правильному, то есть выходы идут именно в боковую часть. Провод сюда легко вставляется и точно так же легко вытаскивается. Нет ощущения того, что он вот-вот порвется. За кабель менеджмент, в общем, здесь большой-большой лайк. Кабель длиной 1,8 метра, есть фиолетовый фильтр для защиты от помех, штекер позолоченный. По своим ощущениям могу сказать, что как кабель для клавиатуры он достаточно неплох. Средней жесткости, достаточно легкий, не особо толстый. Единственное, у него есть некоторый эффект памяти. Но он тоже не особо ярко выраженный. Так что в принципе кабель со своей задачей справляется, никак не мешает, а больше от него и не нужно. К сборке клавиатуры у меня никаких претензий нет, все собрано отлично, ничего нигде не продавливается. Корпус из матового пластика, как вы уже могли видеть, закрытого типа классического. С этим тут все очень даже хорошо. Итак, прежде чем перейти к печати, хочу отметить тот факт, что на кейкапах нет никаких обозначений дополнительных функций, завязанных на FN. Для кого-то это покажется минусом, потому что придется все запоминать. Ну а печать здесь следующая. В общем, лично я для себя могу сделать выводы, что стабилизаторы здесь в целом неплохие. Да, им не хватает смазки, но если ее добавить, то будет очень даже неплохо. Но что мне не очень понравилось,
Не знаю, слышно вам или нет. Здесь есть такой резонирующий звук у платы. Для того, чтобы его убрать, нужно добавлять сюда шумку. Иначе от него никак не избавиться. Это, конечно, минус клавиатуры. Так, по нажатию клавиши FN показываются все кнопки, с которыми это самое FN взаимодействует. Есть пресеты под игры. Всего, как я понимаю, 2, но я могу ошибаться, потому что инструкция только на китайском языке. Это максимальная яркость, статичная подсветка. Сразу поставил дополнительные кейкапы, чтобы было видно, как это все с ними смотрится. По эффектам здесь следующее. Скорость можно менять клавишами влево-вправо, стрелками. Вот в этом эффекте, чем чаще вы нажимаете, тем ярче становится подсветка. Перестаете нажимать, она затухает и полностью выключается. Ну и все, уже повторяется. В общем, подсветку вы могли сейчас оценить. Нравится вам или нет, напишите. Яркость, кстати, гораздо сильнее в реальности, чем это передается на камеру. Поэтому я использую где-то клавиатуру процентов на 50 яркости. По итогу, что можно сказать? Клавиатура однозначно стоит своих денег. Да, у нее есть нюансы, о которых я говорил ранее, но за эти деньги ничего лучшего сейчас вы в принципе найти не сможете. Никакие Джеймс Данки или Hikgears рядом с ней не стоят по качеству, они все-таки на голову ниже. Я надеюсь, что этот обзор был вам полезен. Если это так, то поставьте лайк, подпишитесь на канал, подпишитесь на группу ВКонтакте, и мы увидимся с вами в будущем. На этом я буду прощаться. Всем удачи! Всем пока!